Доброе утро. Все, он заряжал. У нас зашла новость, что электричество отключат. А мне тут надо что-то делать будет. Чего-то мы сейчас будем делать. Все вот это собирать. Маячки, фигачки, качки. Красота! Лето впереди, понимаете? Ветрюшка. Ветер какой-то поднялся, только что не было. Не нарадуюсь. Вот хожу здесь и просто кайфую. Вон вода стоит. Бочка вчера качала, она сконденсировала вся. Уже подсохла. Вон вода, лужи такие. Но это фигня. Че, последние заделки от шпилек отверстий. Барабанная дробь последняя. Которого нужно брить, начиная от подбородка, заканчивая пяточками. Сейчас после обеда на мазюку. И любовью в сердце все. называла первое слово. И как это... Отсюда начиналась заливка. Здесь она и заканчивается. Первая самая, вот это была заливка. Таких шерстяных. Вот наши первые. Пробная заливка. В семье заливала. Шерсти, вот есть на WhatsApp еще одно сообщение. Здравствуйте, комедий. Бывшая слышит как бог, если вы понимаете, о чем я. Скроется это все. Да, ну, то есть музыка умеет пользоваться маркетплейсом. Stuck to your teeth.
Так, наконец-таки я доконал. Блин, я протупил, развел цемент, я же не клеил, я же клеил на шпаклевку. Ну чё уж теперь. Провозился капец просто на цемент. Это мне что-то с полов пока заливал, выпрямлял. Отложилось. Все, пойду сейчас я на фасад, а потом может балку еще кручу. Завтра буду фигарить. В принципе, сделал очень тонкий слой. Прям здесь вообще стены оказались прям ровные. Здесь наклон. Ну, понятное дело, да, фронтоны же там были, но они косячные. Здесь чуть-чуть заглубил. Тут, наверное, всего лишь сантиметр глубины. Побольше здесь. И тут вообще, не, короче, штука это смеси завтра немного надо будет. В этом есть и плюс, и минус. Когда тоненько, задиры идут. Ну, с другой стороны, пофиг, где задиры, блин. Задиры. Да, еще мешал, потом только добавил мыло туда чуть-чуть, потому что без мыла вообще никак не клеили. И песок ничего, завтра все это сделаю. Поэтому тут вообще по факту фигня не будет. Да. Фигнюшечка. И варчик будет не варчик. Не смог я просто заделать, думал, ну, у меня пена же была сделана зимой-то когда, но у меня было уплотнено здесь, забито, пену если уплотняешь, она деревянная становится. Ну нафиг, все букашки, жучки, таракашки, снизу туда не подлезь, ну и сжигать эту смысла нету фигню. И заклеил вот так все. Я тут не от того, что вода оттуда не попадет, туда ничего, по факту я смотрел, как зимой все происходило, здесь вечно сухо и... Если вода начинает оттепель, она все равно все отваливается отсюда. Ну а если наводнение, так наводнение затопит все. У меня критическая дозировка, вот. Ну вот здесь промазано, конечно. Биту моя размешалась, закоксовела, не знаю, сейчас попробую еще его помазюкать, конечно. Ну, думаю, нафиг надо. Она смачно приклеилась к бетону там. Никто там не пролезет. Как-то так. Все, можно собирать. Это тоже... Вызывал. Ой, мамочка моя. Сделал такую херульку. Надеюсь, сейчас все подойдет. Та-да! Что я нашел? Это заглушечка от моего этого фонаря, так налобный. Она у меня потеряна была зимой. Нашел. Я когда-то давно здесь на огороде потерял мишку в детстве. Я помнил этого мишку. Такой был красненький, пластиковый. И потом лет, я не знаю, через сколько, лет через 20, мышку нахожу здесь, в огороде. Вообще офигеть. Будем собирать. Время уже без 15:06. Балку я сегодня снимать не буду. Вот здесь все доделать красиво. Ну, по-марамойски не смог. Думал, нафиг вставлю и все. Сейчас еще пластиковой фигней сверху накрою.
Ну, она роль выполняет, чтобы на эту щель не попадало брызги. Но здесь еще подсыпка будет. Так не будет. Но мне и так нравится, но на подсыпка все равно будет. Подсыпка будет вот так вот. Вот как доска лежит, вот так будет белым камнем отсыпана. Все. Еще отпилил чутка. Вот такая турбина. Надо сеточку какую-то красивую сюда. Не знаю я, может быть. Может быть. Ну, вообще план-то у меня, конечно. Я ее здесь, она будет в землю уходить. Идти под землей будет. И выходить там будет. Там будет домик стоять. Отсюда она будет воздух забирать. Получится еще, чтобы воздух как бы более-менее прогревался. Меньше конденсировал в доме. Пока все так ставят. Так мне пока нравится. Эстетично выглядит, не по-ублюдски. Так, все, надо барахло убирать. Намазюка она там у меня вон, блестит, глянет сейчас. Разводы руками этот герметик. Фу, думал. Вот, смотрите, уже грязь висит, видите? А это глянец. Это глянец. И на нем уже повисает фигня. Понятное дело, что разжижить она смоется быстро сейчас, да. Это на тему крыши, мягкая кровля. Вот. Подумайте 100 раз, прежде чем это делать. Надо вам этот гемор. Это у меня здесь доступность крыши. Я могу как бы так вот достать. Я намыть ее могу. Ну вот лестницу как-то Клав может так сделать. Но, как правило, собирается здесь в основном, да, самое грязище снизу. Пройти, помыть можно, весь фасад будет. А это вот кто такие пытаются здесь что-то приклеивать? Надо потом шампусиком намою, когда все завершится. А я на сегодня все. Заканчиваю. 2 пунктика из написанных выполнил. Мне хочется на улице уже все делать. Но надо внутри делать. Я только помню, начинал вот этот угол делать. Сейчас уже все сделано. Это те, кто не в теме, видите, ни одного крепления нет снаружи. Видите? Не по технологии сделал, как предписано. Софита бы кто подшил.